Привет, ребята. Я Саша Ключ. Никогда не пейте алкоголь. Это очень плохая штука. Я отхожу уже 5-й день. Хотя пил всего лишь 3 дня. У меня чуть мотор не остановился. Я был в реанимации, кстати. Мне сожительница порезала вот здесь ухо ножницами. Я всю ночь истекал кровью, а потом вызвал скорую. Меня зашили. Саш, ну что ты хочешь сказать нашим подписчикам? Подписчикам? Ребята, все рок-н-ролл. Все рок-н-ролл. Занимайтесь рок-н-роллом. Я вот верующий. Рок-н-ролльщик. Да. Читаю Библию. Когда Ступа умер, откопали Цоя. А что, Ступа умер? Да, блядь, успокойся, ёбаный. Во, Виталий, Виталик Рэмбо у нас тут еще в гостях у Саши Ключа. Виталик Рэмбо. Ну а ты что нашим подписчикам хочешь сказать? Ступа жив, ёпта. Понятно все, Ступа жив, он живее всех живых. А вот Саша Ключ, мы очень рады, что ты все-таки жив, выбрался из алкогольной комы. Да, пацаны, постирал вчера. Уже все высохло, на батарею повесил. Кого постирал? Штаны постирал. Ага. Трусы постирал. Нахуя? Футболку постирал. Нахуя? Потому что я упал в лужу. Поедем на дом 2 или нет? На дом 2? Не, ребята, я пока не поеду. А ты отходишь, да? Мне надо отойти. Понятно. Ну что, пацаны, давайте-ка Саше Ключу дадим лекарство. А то он как-то плохо выглядит. Какой ты говорливый паренек. Заяц, алкаш. Не алкаш, бытовой пьяниц. О, 15 лет поставил. Мой брат. Корешок, брат портвишок. Все вытянешь? Не, дай мне. Да ты уже пьян. Жду, успокойся. Рэмбо за гуд. А, ну сейчас тепло, в принципе. А были вот как-то похолодание было. Бля, слышь, алкач. Да, зайчик. Хороша зараза. В нос попало. Все, пацаны, я завязываю. Все. Мне так было хуёво. Но мы будем тебя рады вечером во дворе увидеть. Вот вечером я выйду. Ну, отлично.